Александр Блок. «В ночи, когда уснет тревога», читает Павел Беседин. «В ночи, когда уснет тревога, и город скроется во мгле, о, сколько музыки у Бога! Какие звуки на земле! Что, буря жизни, если розы твои цветут мне и горят? Что, человеческие слезы, когда румянится закат? Прими, владычица вселенной, сквозь кровь, сквозь муки, сквозь гроба, последние страсти, кубок пенный от недостойного раба».